Друзья, короче, покупал я новый генератор месяца 2-3 назад. Перестал зарядку давать, разобрал, я думаю, щетки, потому что все остальное целое. Короче, к чему это? Вот эту четырку я уже начинал про нее видосы какие-то снимать. Там на YouTube канале у меня есть эти видосы. Эту четырочку я хочу оживить, привести в должное состояние, поменять, устранить там все проблемы на ней. Вот такие вот ржавые дырки там, карниз, вот здесь вот. Это все я хочу сделать, покрасить. Помимо этого, по техническому состоянию ее тоже до идеала довести. Салон почистить, помыть. Короче, будет влог про 14-ю будни, как я буду 14-ю реанимировать. Она 2007 года. Хочу сделать из нее лялечку, так скажем. Будет... Хочется, короче, четкую. Сперва устраним все техническое состояние, то бишь там по двигателю, по коробке, по вот таким вот всяким генераторам, стартерам, там глушителям. А потом, когда уже все в идеал придем, дальше будет, скорее всего, кузовной ремонт. А потом уже будем салон там тюнинговать. А потом, после того, как мы покрасим, это все сделаем, мы сделаем внешний тюнинг, там диски поставим, там может чуть-чуть уроним ее пониже. По двигателю также будут дальше доработки, то бишь, как я уже говорил, от стока до турбо будет, ну, скорее всего, будем потихоньку ее, короче, мощностей будем добавлять. И это будет влог про 14-ю. Кому интересно, я буду на YouTube закидывать видео, будут минут по 20. Поэтому переходите, смотрите. Это видео я запилю в VGTV, продублирую его тоже на YouTube. Не забывайте делать репосты, если вам нравится такой контент, то бишь, где будет внешний тюнинг и внутренний силовой, так скажем, салон там. Это все, то подписывайтесь, обязательно ставьте лайки, делайте репосты. Это поможет нашему развитию нашего канала, и это нас мотивирует дальше этим заниматься, снимать. Нет, мы можем это и без видеокамеры все делать, как бы. Поэтому не забывайте ставить лайки, не жадничайте на них. Друзья, вот генератор я уже купил запчасти, подшипник, вот новые щетки, не знаю, купил, не знаю, хорошие, плохие, неважно. Купил новые щетки, генератор уже собрал, подшипники новые. Новые подшипники сразу разбираю, мою их вот такой вот жидкости. Ну, буду рассказывать, раз это влог, очиститель тормозов. Промываю, вымываю вот эту смазку, которая там заводская, новая якобы. Полностью отмываю его. И вот смазка шруса, короче. Смазка шруса, люксойл, вот такая вот она у меня. Смазываю новые подшипники, потому что на этой новой смазке они там месяц, максимум 2. Вода в любом случае попадает быстро, она вымывается. И подшипник опять гудеть начинает на генераторе. Это постоянная проблема. Этот генератор новый я покупал месяца 2 назад. Вот первые вот эти снега, дожди. Сразу вымыло полностью всю смазку, первые лужи, сразу загудел. 2-3 месяца максимум я отъездил на новом генераторе. Радовался все, что тихо. Зарядка 14,2 была. Сейчас и зарядка пропала. Вот я купил новые щетки. И гудит отвратительно, не слышно. Зарядка не пропала, она как-то моргает, короче. И 14,5 бывает 12. Короче, то перезаряд, то недозаряд какой-то дает. Видно, регулятор, вот эта шоколадка поломалась. Не знаю, видно, нет. Короче, вот эта часть упирается в вот этот антишум, который там прикручен, бочонок белый. Сейчас я покажу наглядно, продемонстрирую. Вот так щель, короче, огромная. И щетки криво стоят, и вот она в белую эту штучку. Я там
подрисую, упирается. Поэтому надо сейчас наточили, поточить вот это вот. На такие мелочи обращайте внимание, из-за этого щетки наперекос станут. И их потом будет закусывать, потому что они будут вот так под углом как бы стоять. И вот эти будут вот так выгинаться, короче, наверх. И их начнет закусывать. И они, когда чуть сотрутся, перестанут доставать до якоря, короче. Вот. Ну, скорее всего, до этого момента, конечно, вы поменяете, но все равно будет неприятно. И повышенный износ якоря тоже. Ну, вот этого, не якоря, а как он там называется. Статор. Короче, куда щетки упираются. Вот. Так что сейчас мы подпилим. И я вам покажу дальше, как я подпилил, что там случилось. Буквально вот. Я думаю, хорошо видно, как сточил я. Вот. Чуть-чуть там. Полмиллиметрика, этого достаточно. Так что на это внимание тоже обращайте свое. Вот. Вот оно вот так выглядит. Ну, на этом пока все. Дальше заведем и уже посмотрим зарядку саму. Вот. Гену я поставил. Все здесь уже готово. Сейчас будем заводить. На гололеде 180 газу дал на 4, до 180 покрутила. Аж стрелка выпала. Ну все, тогда запуск, смотрим. Так, все, поехали. Все, зарядку дают, зарядку дает, аккумулятор потух. Смотрим, сколько дает. О, вот 14,4. То, что человек горит, а не обращайте внимания, это из-за лямбды он горит. Включаем габариты. Ничего не моргает, а то она капец как скакала. Включаем ближний свет. 14,1. Включаем печку на всю. 14,0. Аварийка. 14,0. Я думаю, все четко работает. Обогрев заднего стекла я включил тоже. Смотрим. 13, 14,0. Печка на всю. Ну все. Зарядка работает. Эта зарядка будет немножко падать, как аккумулятор будет заряжаться. Это нормальное явление. Масло буду менять на 14. Генератор починил, проехал, все хорошо, ничего не шумит. Аж уши зарадовались, а то капец как она гудела там, как будто самолет какой-то. Вот, масло купил бюджетное, недорогое, сейчас мощностей в двигателе там лошадей 88, уже 90 есть. И не вижу смысла сюда лить какое-то дорогое масло. Я его меняю каждые там 5-7 тысяч. Я заливаю обычный Лукойл. Единственное, что не бюджетно я покупаю, это фильтр. Фильтр — это самая важная часть на самом деле. Масло, конечно, тоже важно. Ну, если там вы сильно не нагружаете мотор, то фильтр очень важный элемент в системе смазки. Потому что плохие фильтра, их не фильтрующие элементы рвутся. Эта бумага забивает коленвал, не коленвал. И, соответственно, мотор может застучать. Поэтому я покупаю всегда ман-фильтр. Вот у нас здесь в магазине в Горностае 24 часа. Не знаю, только у них стараюсь закупать запчасти. Когда у них нету, только тогда в другие магазины заезжаю. Они скидку всегда делают мне 10%, как СТО. Как будто я иду у них там как СТО.
Ну, я и у них там постоянно покупаю. Ребята нормальные, все делают постоянно скидку. Поэтому горностаю привет, который находится в Инеме, в Адыгее. Про остальные не могу сказать. Ну, именно инемские вообще молодцы ребята. Косячат бывает, конечно, ну, это человеческий фактор. Мы сами тоже нет-нет косячим. Масло быстро поменяю. Уже я даже переездил. 1008 проехал на этом масле. Может 9. Сейчас быстро поменяю. Купил еще вот трассы ручника. Новые. Потом купил вот эту штучку ручника. Друзья, вот ее, чтобы поменять, вот эту штучку, надо в салоне разобрать центральную консоль, вот эту снять, потому что она меняется только изнутри. Купил еще себе вот такую штучку, клеммы зажимать. Ну, я думаю, это нормальная тема, короче. Ну, хороший инструмент. За 900 рублей со скидкой она мне вышла, так 1000 рублей стоил. И вот такие маму, папу всякие купил. Это для генератора, там обновил их просто. Я уже их поставил. Вот. Фильтр тоже с каждой заменой масла, воздушный я имею в виду, надо менять. Даже можно чуть почаще. Ну, смотрите сами. Летом я вообще рекомендую каждые 1002 менять, потому что по пыльным дорогам, проселочным, по гравийным ездить. Он копейки стоит, но очень большую роль играет. По замене масла у всех всегда один и тот же вопрос возникает. Надо ли в масляный фильтр наливать масло? Что я могу сказать? Я могу только одно сказать. Масло в масляный фильтр заливать не нужно. Через сухой фильтрующий элемент, ну, быстрее выйдет воздух через него, чем через мокрый. Вы все равно его целиком не наполните. Поэтому, когда насос начинает качать, в канале остается воздух. Этот воздух быстрее через бумагу, здесь бумага внутри, фильтрующий элемент специальная. Через сухую бумагу воздух быстрее пройдет, чем через мокрую. Поэтому в масляный фильтр масло наливать не нужно. Сейчас я покажу, как вот я колодки уже поменял. По замене колодок я уже видео снимал, в VGTV оно есть. Кто не видел, пройдите, посмотрите. В мой профиль зайдите, там найдете это видео. Сейчас я вам покажу, как просто подтягивается ручник, как правильно он подтягивается. 3 щелчка, 2 щелчка, там не важно сколько получится, хоть один там. Смысл, сейчас я вам покажу весь. Вот, смотрите, вот этот болтик, вот он, ну, новенький, видно, да, тросы новые. Вот, он крутится до тех пор, гаечкой это закручивается на эту шпильку до тех пор, пока колесо не перестанет вращаться. Вот оно сейчас вращается, и с этой стороны то же самое, то бишь, тоже вращается. Я затянул, вот уже, вот. Колесо я не могу вот прокрутить. С этой стороны то же самое. Все, а теперь я потихоньку беру и отпускаю до тех пор, пока оно не начнет вращаться легко. Еле-еле там может шоркая. Там, если с одной стороны легко, а с другой стороны шоркает, ничего страшного, колодка притрется, и этот шоркающий звук пройдет. Вот, и обратно, вот я насколько ее затянул, видим, да? И обратно ее, короче, отпускаем теперь. Все, я его затянул уже полноценно, законтрагал. Вот, как я говорил, колесо вращается, оно свободно. Вот это немножко трет, вот. Сейчас мы на тормоз понажимаем, ручник подергаем.
И как бы оно начнет нормально крутиться. Сейчас я в салоне вам покажу, сколько щелчков, что получилось и как держит. Получается 1, 2, 3, 4, 5. Можно натянуть. Вот чуть-чуть его позатягивали. Все. На тормоз понажимали. А теперь смотрим. Вот колесо, которое не вращалось. Теперь будет легко вращаться. Вот видите? Вот. И через некоторое время еще потянем. Вот мы затянули ручник. И смотрим. Вот. Колесо мертвое, не крутится. С этой стороны. И с этой. Все. Стоит мертво. Вот. И ручник все легко поднимается. Легко ходит. Так что вот, друзья, вот такие дела. Там ничего не усложняйте себе жизнь. На 3 щелчка, на 4. День, 2, 3, когда колодочки притрутся, поездите. И еще чуть поднимите, сделайте, как я говорю, чтобы вот чуть-чуть оно только касалось колодок, барабан. Еле-еле, чтобы колесо свободно вращалось. На этом мы будем прощаться. На сегодня все. Вот уже какие-то технические неисправности по мелочи уже исправили. Потом я вам покажу, как место на багажник вот этот отвратительный ее замок. Вот видите, у меня нету этой точки, у меня здесь заглушка. Но когда мы будем красить, я это все заварю. И здесь, не знаю, дворник, думаю, оставить, не оставить. Думаю, не буду его ставить. Как поставить сюда грантовский замок, я вам все покажу. Я не стал там заморачиваться с его внутренним электрическим замком. Просто тот заводской замок, если помните, он стучит, постоянно изнашивается, ломается. А этот один раз поставил и все, и забыл, и закрывается. Из кнопки вообще, вот кнопка здесь стоит. С кнопки вообще прям легко открывается, с первого раза щелкает прям. Вот, все легко. Вот он, как заводской тут стоит. Вообще особо, единственное, небольшие доработки сделаны и все. И вот здесь вот такая вот штучка грантошная, ответная часть. Вот, вы можете заморочиться, у него внутри замок есть. Я здесь просто тягу поставил, она легко ее тянет, никаких проблем нету. Если кому-то будет интересно про грантовский замок, я сниму отдельно на него видео, какую там пластиночку нужно сделать, чтобы его поставить туда. На этом я с вами прощаюсь. До скорых встреч. Всем салам алейкум.